А бабушка гремит. Ты не судьба Максима. Полина его судьба. Ты стоишь между ними и мешаешь их счастью. И выпускаешь свои. Что чувствуешь? Ничего. Вот от Максима ты ничего не чувствуешь. Ты его не любишь. А держишься за него и не смотришь. Неправда. Я люблю Максима. Самого же не есть.